Зона. Часть 2. То, что нашло нас. Грохот выстрела оглушил в замкнутом пространстве склада. Дробь разорвала морду первой псевдособаки, и тварь с визгом отлетела назад, забрызгав стены черной кровью. Но остальные не отступили. Они никогда не отступали. Серый выхватил автомат, но не успел. Вторая тварь прыгнула, пролетев 3 метра в мгновение. Он рефлекторно отшатнулся, споткнулся о ящик и упал на спину. Псевдособака навалилась сверху. Ее пасть раскрылась в полуметре от его лица. Смрад гниющего мяса ударил в ноздри. Серый увидел 2 ряда зубов, капающую слюну, почувствовал горячее дыхание. Нож. Его рука сама нашла рукоять на поясе. Он воткнул лезвие под ребра твари в тот самый момент, когда челюсти начали смыкаться. Клыки царапнули защитный воротник комбинезона, прокусив ткань, но не достав до горла. Псевдособака взвыла, дернулась, и Серый полоснул еще раз, поперек горла. Черная кровь хлынула ему на грудь, горячая и вязкая. «Серый, жопу свою подними!» — орал Крот, отстреливаясь от 3-й твари. Он столкнул с себя конвульсирующее тело и вскочил на ноги. «Автомат! Где автомат?» «Там, у стены, упал при падении». Он рванул к нему, но 4-я псевдособака. «Откуда 4-я?» Выскочила из-за стеллажа и преградила путь. Тварь присела, готовясь к прыжку. Ее мускулы напряглись под покрытой язвами шкурой. Выстрел прогремел совсем рядом. Голова псевдособаки взорвалась фонтаном мяса и костей. Тело дернулось и рухнуло. Серый обернулся. Крот стоял с дымящимся обрезом, его лицо было бледным. «Это все?» — хрипло спросил он. «Не знаю». Они замерли, прислушиваясь. Тишина. Только их рваное дыхание и капающая с потолка вода. Дозиметр Серого отчаянно трещал. Адреналин всегда поднимал чувствительность к радиации. Так говорили старые сталкеры. 4 трупа. Подытожил Крот, перезаряжая обрез дрожащими руками. Для стаи маловато. Обычно их 6-8. Либо остальные где-то рядом, либо их что-то съело. Закончил Серый. Они переглянулись. В зоне всегда найдется что-то больше, злее и голоднее. «Забираем, что можем, и сваливаем», — скомандовал Крот. «Быстро!» Серый кивнул и подобрал автомат. Ствол был в грязи, но цел. Он обтер его рукавом и только тогда заметил, что руки трясутся. Первый бой никогда не забывается. Как и второй. И 10-й. Каждый раз думаешь, что это последний. Он подошел к телу мертвого сталкера. Обыскивать трупы было неприятно, но необходимо. В зоне нельзя терять ресурсы. У покойника в рюкзаке нашлись 2 банки консервов, аптечка и детектор. Хороший, профессиональный. «Медведь!» — Серый присвистнул. «Этот бедолага был не новичок», — сказал он, показывая находку Крату. «С таким детектором обычно опытные артефактщики ходят». «Значит, он что-то искал или нашел. Смотри». Серый вытащил из внутреннего кармана комбинезона покойника помятую карту. Самодельная, нарисованная от руки на клетчатой бумаге. Красными крестиками были отмечены аномальные зоны, синими – безопасные маршруты. А в центре карты, обведенная жирным кругом, стояло что-то непонятное – символ, похожий на перевернутую букву «П» с точкой внутри. И координаты. «Это недалеко отсюда», — пробормотал Крот, изучая карту. «Километра 3 на северо-восток. Старая лаборатория, если память не изменяет». «Лаборатория какая?» «Времен СССР. Закрытая зона в закрытой зоне. После катастрофы туда никто не совался. Слишком много радиации. Но если этот парень шел туда с таким детектором...» Крот замолчал, соображая. «Либо там артефакт, либо что-то еще более ценное». Серый смотрел на карту, и что-то внутри него ёкнуло. Предчувствие. Зов. В зоне начинаешь доверять таким ощущениям. Они спасают жизнь чаще, чем броня и оружие. «Идем туда», — сказал он. «Ты спятил? Уже почти вечер. Ночью в этих местах. Идем. Мы не зря прошли через это дерьмо». Серый кивнул на трупы псевдособак. «Этот парень умер не просто так.
Он был близко к чему-то важному. Я чувствую. Крот помолчал, потом сплюнул. Твою мать. Ладно. Но при первом признаке засады сваливаем без разговоров. Договорились? Договорились. Они вышли из склада в сгущающиеся сумерки. Дождь кончился, но небо оставалось затянутым свинцовыми тучами. В воздухе пахло озоном и чем-то сладковато-тошнотворным. Запах зоны, который невозможно спутать ни с чем. Серый включил детектор «Медведь». Прибор ожил, показав на экране карту местности в радиусе километра. Красные точки – аномалии, желтые – артефакты, зеленые – безопасные зоны. И одна мигающая синяя точка, ровно в том направлении, куда они направлялись. «Что это?» – спросил Крот, заглянув через плечо. «Не знаю. Детектор не опознает. Ни артефакт, ни аномалия. Что-то другое. Электромагнитная активность? Возможно. Или...» Серый не закончил. Говорить вслух о том, что это может быть, казалось плохой приметой. Они двигались осторожно, проверяя каждый метр пути болтами и детектором. Зона после выброса становилась непредсказуемой. Аномалии мигрировали, меняли форму, объединялись. То, что вчера было безопасным, сегодня могло стать смертельной ловушкой. Лаборатория показалась через полчаса пути. Бетонное здание, полузатопленное землей, словно оно уходило под почву. Над входом ржавела табличка «Объект 23Б. Посторонним вход воспрещен». Дверь была сорвана с петель и валялась рядом, искореженная взрывом или чем-то еще более сильным. «Весело тут», — пробормотал Крот, оглядываясь. «Слишком тихо». Серый проверил детектор. Синяя точка пульсировала прямо под ними, под землей, внутри лаборатории. «Спускаемся», — сказал он. «Я так и знал, что ты это скажешь». Они вошли внутрь. Фонарики выхватили из темноты бетонную лестницу, ведущую вниз. Стены были покрыты странными подтеками. Не плесенью, не ржавчиной. Что-то фосфорисцирующее, светящееся слабым зеленоватым светом. «Это биолюминесценция», — тихо сказал Крот. «Видел такое в старых шахтах. Грибки, мутировавшие от радиации. А они безвредны, но их присутствие значит, что здесь долго никого не было», — закончил Серый. Они спускались. 10 ступеней, 20, 30. Воздух становился спертым, холодным. Дозиметр трещал сильнее. Фон поднимался, но оставался на грани допустимого. Лестница закончилась коридором. Узким, с низким потолком, уставленным по обе стороны дверями с номерами. 12, 13, 14. Некоторые двери были открыты, и из них тянуло могильным холодом. Серый заглянул в одну из комнат. Лаборатория. Столы с оборудованием, колбы, приборы. Все покрыто пылью и паутиной. На одном из столов лежала открытая тетрадь. Он подошел ближе и прочитал последнюю запись. 15 апреля 1986 года. Эксперимент 47Б показал аномальные результаты. Субъект демонстрирует способность к... Неразборчиво. Рекомендую прекратить все работы до выяснения природы феномена. Профессор Карманов. Дальше шли каракули, словно человек писал в спешке или в панике. Это не должно было произойти. А оно не должно было проснуться. Господи, что мы наделали? Серый почувствовал, как по спине ползет холодок. «Крот, иди сюда!» «Занят!» Серый вышел в коридор. Крот стоял в конце, около массивной металлической двери. Она была приоткрыта, и из щели пробивался яркий синий свет. Пульсирующий, живой. «Это здесь!» – прошептал Крот. «То, что показывал детектор. Черт возьми, Серый, я чувствую это кожей. Что-то не так. Что-то очень не так». Серый подошел. Синий свет бил в глаза, но он заставил себя заглянуть внутрь. Комната была большой, круглой, похожей на операционную. В центре стояла капсула, металлическая, цилиндрическая, с толстым стеклом спереди. Внутри капсулы, внутри было тело. Человек. Мужчина средних лет в белом халате. Он стоял неподвижно, глаза закрыты, руки опущены вдоль тела.
Вокруг него мерцала голубая дымка. Ни газ, ни свет. Что-то среднее. Энергия. «Он жив?» — выдохнул Крот. «Не знаю, но это невозможно. Прошло почти 40 лет». Серый обошел капсулу. На боковой панели мигали индикаторы. Зеленые, красные, желтые. Кто-то поддерживал это работающим. Или оно поддерживало само себя. На панели была табличка. Он протер пыль и прочитал. Проект «Монолит». Субъект 0. Стадия. Анабиоз. Опасно. Не вскрывать. «Монолит», — повторил Серый. «Я слышал это слово. Старые сталкеры говорят о нем. Секта фанатиков в центре зоны. Они верят, что монолит исполняет желания». «Это не секта», — тихо сказал Крот, не отрывая взгляда от капсулы. «Это источник. То, с чего все началось». Внезапно индикаторы на панели засветились ярче. Капсула загудела. Голубая дымка внутри завихрилась, сгустилась, и человек в капсуле открыл глаза. Серый отшатнулся. Эти глаза, в них не было зрачков. Только синее свечение, яркое, нечеловеческое. И голос. Не из динамиков. Прямо в голове. «Вы не должны были приходить. Теперь вы часть эксперимента». Стены задрожали. Из-под пола начал подниматься гул, нарастающий, вибрирующий в костях. Детектор в руках Серого взбесился, экран засветился красным. «Выброс?» – заорал Крот. «Сейчас будет выброс». Но было поздно. Волна накрыла их. Не физическая, психическая. Серый почувствовал, как мир вокруг расплывается, теряет очертания. Реальность трескалась по швам. Последнее, что он увидел, перед тем, как потерять сознание, человек в капсуле улыбнулся.